Сегодня мы готовим витаминную пасту Белочкина нычка. Ингредиенты: курага, мед, лимон, орешки кешью. Пропускаем курагу через мясорубку. Добавляем туда лимон, мед, орешки кешью у меня во рту для дикции, поэтому выплевываем их в массу. Образовавшуюся смесь оформляем в большой орех и даем Белочке на пробу. Белочке понравилось, и она утащила орех в дупло. Приятного аппетита! Ha